Прошедшая неделя ознаменована следующими событиями. Как вы знаете, из газет «Социалистическая Якутия», Совета Якутии 27-28 июня проходила очередная сессия Верховного Совета Якутской САХА-СР, где было рассмотрено 11 вопросов. Эти вопросы, которые были включены в повестку дня сессии, все были рассмотрены за короткий промежуток времени, в общем-то, повторюсь, за 2 дня, но для того, чтобы более оперативно провести эту сессию, народные депутаты Верховного Совета Якутской САХА-СР работали в постоянных комиссиях, где детально обсуждались те проекты законов, которые были уже приняты на этой очередной сессии Верховного Совета. Приняты были следующие законы. Это о крестьянском хозяйстве, где указано, что право на создание крестьянского хозяйства и на получение земельного участка для этих целей имеет каждый дееспособный гражданин Якутской САХА-СР, достигший 18-летнего возраста, имеющий опыт работы в сельском хозяйстве, либо сельскохозяйственную квалификацию, или же прошедший специальную подготовку. Этот закон был принят, и будет он опубликован в газетах, в Советах Якутии и будет введен в действие с момента его опубликования. Второй важнейший закон, на наш взгляд, это закон о внешнеэкономической деятельности Якутской САХА-СР. Надо сказать о том, что этот закон уже разрабатывался на протяжении почти года и должен был быть принят еще на декабрьской сессии, но с учетом замечаний критических и недоработок он был перенесен на вот эту летнюю сессию. Что главное в этом законе? Во-первых, в статье 1, где говорится о понятии содержания внешнеэкономической деятельности, прямо указано, что внешнеэкономическая деятельность включает в себя экспорт и импорт товаров, работы услуг, создание совместных предприятий с участием иностранных юридических и физических лиц, посреднические операции по экспорту и импорту, привлечение и использование иностранных инвестиций, прямые деловые контакты и использование прямые деловые контакты на всех стадиях промышленного и сельскохозяйственного производства, иностранный туризм, обмен коммерческой информацией, обмен специалистами и создание зон совместного предпринимательства. И далее другая деятельность, которая включает в себя это внешнеэкономическое, это идет и промышленное гражданское строительство с участием иностранных инвесторов и так далее. Надо подчеркнуть то, что перед тем, как принимать этот закон, велось обсуждение на этой сессии Верховного Совета. Перед народными депутатами выступил находящийся в тот период времени в Якутске, это президент Ассоциации советско-японской торговли господин Сато. Он выступил перед депутатами с речью. Значит, первое, что он сказал, что этот закон о внешнеэкономической деятельности Якутской САХА-СР в первую очередь необходим как Якутской республике, так и специалистам Японии. В первую очередь для того, чтобы организовать фонд помощи развития экономики Дальнего Востока и Сибири, куда включена и Якутия. Значит, этой проблемой и северных территорий и господин Сато в своем выступлении несколько слов уделил вот этой проблемы северных территорий, и говорил о том, что вот тот визит Горбачева в апреле месяце в Японию, переговоры с премьер-министром Японии, к сожалению, положительных результатов не принесли. И как японская, так и советская сторона не были удовлетворены этими переговорами, и практически реальная помощь от Японии, от японских фирм достигнута также не было. Первые предложения с японской стороны были таковы, как господин Сато говорил, это в первую очередь ограничение на оборону,
вторая проблема, это, как я уже сказала, проблема северных территорий. И вот в связи с этим, что японские фирмы начинают образовывать и расширять деловые контакты с Якутской республикой, и необходим закон именно Якутской Саха ССР о внешнеэкономической деятельности, чтобы напрямую уже заключать контракты, договоры, соглашения с правительством или создавать совместные предприятия здесь, на нашей территории, на территории Республики Якутская Саха. Далее, на второй день был принят закон о статусе столицы Якутской Саха ССР, города Якутска. Этот закон тоже очень долго прорабатывался, обсуждался и на городском совете народных депутатов Якутском. И сейчас городскому совету Якутскому народных депутатов предоставлена полная самостоятельность определять приоритеты и пути достижения целей социально-экономического развития, а также регулировать размещение производительных сил на своей административно-хозяйственной территории. Ключевым вопросом повестки дня сессии Верховного Совета было обсуждение проекта договора о Союзе суверенных государств. С докладом выступил председатель Верховного Совета Якутской Саха ССР Николаев Михаил Ефимович. Как известно из газет и средств массовой информации, разработан новый проект договора о Союзе суверенных государств, были высказаны замечания по некоторым статьям проекта, и также этот проект подлежит обязательно обсуждению еще высших органов государственной власти всех республик. По Якутской республике утвержден состав делегации от Якутии, который уполномочен участвовать в подписании договора в количестве 5 человек, куда входят председатель Верховного Совета Якутской Саха ССР Николаев и председатель Совета министров Якутской Саха ССР Иванов. В повестке дня в вопросе «Разное» обсуждалось предложение некоторых народных депутатов, это в частности о президентстве в республике, о названии республики. Эти вопросы остались открытыми, по ним не принято никакого решения, потому что большинство из депутатов мотивировали тем, что ставить на сегодняшний день вопрос о президентстве в республике преждевременно. Эту точку же зрения высказали и члены Президиума Верховного Совета Якутской Саха ССР, а также по названию. Видимо, эти вопросы встанут тогда, когда будет принята новая Конституция Якутской Саха ССР, которая разрабатывается и обсуждается по настоящее времени. После этого, значит, и будут решаться вот эти два ключевых вопроса. И последнее, на мой взгляд, что было очень важное на этой сессии, это принятие постановления Верховного Совета Якутской Саха ССР об установлении районных коэффициентов к заработной плате в Якутской Саха ССР. Вы знаете, что в нашей республике имеются северные районные коэффициенты, это 1,4, 1,7, 1,5 и 2%. То сейчас на основании этого постановления Верховного Совета у нас установлено два коэффициента районных, это 1,7 и 2. 1,7 районный коэффициент, это включаются те районы, которые, будем говорить, не входят за полярный круг. В частности, это районы Алданский, Амгинский, Верхневилюйский, Вилюйский, Горный, Кобяйский, Ленинский, Ленский, Мегино, Кангаласский, Намский, Алёкминский, Орджоникидзевский, Сунтарский, Татинский, Тампонский, Усть-Алданский, Усть-Майский, Чурапчинский районов и территории Мирнинского, Нерюнгринского и Якутского городских советов. Вот эти будут получать районные коэффициенты все 1,7, а 2 Вабыйский, Алаиховский, Анабарский, Булунский, Верхнеколымский, Верхоянский, Жиганский, Момский, Нижнеколымский, Аймиконский, Оленёкский, Среднеколымский, Устьянский, Эвена, Бытантайские районы, это 2. Это те районы, которые находятся за полярным кругом.
Это постановление вводится в действие с 1 октября 1991 года. Также в постановлении включен специальный пункт о том, чтобы Совет Министров изыскал возможность снять потолок. Если сейчас мы с вами получаем, накручивается, вернее, районный коэффициент только до 300 и 400 рублей, то поручено Совету Министров решить этот вопрос, чтобы вообще без потолка. То есть, если 500 рублей оклад, значит и на этот 500 рублей оклад мог идти и районный коэффициент 1,7 или 2 в зависимости от района.